Установили, подожди. Я перезвоню. Остановили мусора. Ну, Документы, Здравствуйте, что случилось? это 81 Да, из чего вы взяли? Я только что смотрел и озвучил скорость, которую которой я ехал 75 километров На камеру Мне моргали три машины, что вы тут впереди Три машины? Марга... Три машины вверх. Так, давайте скажем, посмотрим ваше удостоверение Удостоверение Підніменка Олег Володимирович. Ну так не рушиваться. А є ж? Ні. Нет? Нет. Так, дійсно до 20-го. А, видане. До го року. Угу. На посаді які ви... Інспектор поругування на посаді інспектор ДПС. Записал. Да Так, вы говорите э, Вы меня остановили, потому что Я, я... говорю, вы документы не, не, ну, законная причина остановка Законная причина Я понял, сейчас я... я сейчас вам предоставлю То есть на каком основании вы ограничили То есть у вас Чем это зафиксовано? визир, привод Визир, да? Так точно можно посмотреть. Это я приборы, которые не сертифицированы или прошли металлургическую проверку... Я вам все покажу, все распечатку, все для вас. Я вам сейчас покажу. Вы мне предоставьте, с машины я выходить никуда не буду. Предоставьте доказательства вы... моего нарушения. То есть вы ограничили... Товарищ спектр, я сейчас предоставлю. После того, как вы мне докажете законность ваших действий, товарищ спектр, я никому не верю. То есть вы предоставьте фотовидеофиксацию... Товарищ Смирнов, я не должен доказывать свою невиновность. Вы должны мне доказать мою вину. 251 статья КОАП. Фото, видеофиксация, подтверждающая мое нарушение. Товарищ Смирнов, давайте. Что, чем зафиксовано? Ну, покажите, пожалуйста. Вот Нет, я выходит, боюсь противоправных действий с вашей стороны. Потому что вы меня ограничили незаконно. Я не вам сейчас покажу, что у меня есть. Ну, техпаспорта не они только сведутся на регистрацию транспортного засоба. Тех паспорта не вожу с собой. Конечно. Приходится бороться. У нас статистика вещи прямая, 95% инспекторов МВД в погонах это преступники. Приходится как-то бороться, учиться. Да, конечно. По наперед, Ага, <связи> uh <-huh>. ну хорошо. Ну, <связи> спасибо. <связи>